2 очки оденем. Ну, попробуй себе это. Что? Ну, Нет. попробуй. Нет. Ну, просто попробуй. Ну, так смешнее будет. Ну, давай. Мама, нет. Ну, давай. Нет. Ну, давай Нет, проведем давай. опыт в очках. Ну, давай. Купите мне очки. Ну, давай, прикольно будет. Ведь Купите интересно. тогда мне. Давай оденем. Яна, ты ну-ка директор сядь. будешь. Сядь. Сядь на попу. Ты будешь Сядь. директор. Садись. Потом тогда очки оденем. Садись, Поля, смотри за Она ней. сама. Я сама. Ой. Полина, смотри за ней. Я сразу Сядь, водички принесу. сядь, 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 сядь. Вот, ну скоро там смотрите. Давай, 1, 2, 3, 4. У нас масло, вода. Поняла? Нет, вода, водичка, 2 стакана и масло. Ой, у меня Пусть София попробует проговорить. Ты вопрос, там, ты, допустим, скажешь, София, ну-ка скажи ребятам, что у нас есть. А, 3 шприца надо? Ну. 3 шприца неси еще. Да. Мама, это что за Это водичка? краситель у нас тут в баночке. Это вот баночка. Тихо, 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 тихо. Мама, это вот это. Я это одинаковые вот не это. нашла, я нашла. Ну, какие мне попались. Мам, давай шприц. Поля, вот если что, я не Шприц, буду. дай мама еще. Это я буду делать. Подожди, София, положи пока шприц. Положи. Положи пока. Ну Мы пусть, будем пусть у нее в руке будет. Ну все, давайте начинайте. Всем привет! Сегодня мы на нашем канале будем делать вулкан бурлящий. Или бурлящий вулкан. Да, такую Для этого нам интересную штуку, надо. да? Наш директор София, я ее ассистент и секретарша. Ну так. вот. Нет, это Яночка сестренка. Да. Лаборанты Для этого нам вы надо. все. Да. Выпила. Стакан с водичкой, ну, с носиком. А может София скажет, что нам Давай. для Что? опыта понадобится? Это что? Это вода. Это. Это масло. Масло вы можете брать любое, но у нас дома было вот такое. А что еще, Сонечка, у нас Вот, есть? Вот эти стаканчики. со Сколько смайликами. стаканчиков? И, Ну, можно эти взять вот сколько угодно таблеточки у нас. Но мы взяли 3 стакана, потому что у нас таблет- будет 3 И цвета, эти да? вот. Да, таблетки вам надо Это Упсалин вот делать Упса. сюда стаканчики. Таблетки, ребята, И можно потом любые, вот которые... И вот эти нас. Любые шипят. таблетки, которые шипят, да, шипучие Давай таблетки. начинай. Абсолютно любые. Поем. Давай, Давай начинай. начинай. Итак, мы берем водичку. У нас Я тут сама отмечено- буду. Подожди, два месяца. Тут просто отмечено, вот смотри. Так. Все. Все, стоп. Давай. Я вот эти 2. Вот это твой стакан со смайликом. Каждый стакан мы добавляем одинаковое количество Софии жидкости. понравился этот смайлик, а мне вот эти 2 смайлика понравились. Это мне один. У тебя улыбается смайлик, а у Полинки почему-то один А плачет, два. другой такой сердитый. А Нет, тут он не два сердитый. смайлика. Девочки, давайте вы все А стаканчики два поставите рядом. София, все стаканчики у нас будут стоять рядышком. У вас у всех будет 3 стакана. Так, вот сюда. А что два стаканчика? Нельзя к себе придвигать. Сейчас. Это опасный опыт. Поля, поставь стаканчики ровно. Так, сейчас открываем масло и наливаем. Я сама буду наливать. А масло нельзя, ты прольешь. Не дай жадины. Я Подожди. вместе. Давай вместе. Вместе делайте все. Ей тоже хочется поучаствовать в опыте. Сейчас эту. Яна, сядь. Яночка, сядь. Садись, давай. Много. Ну-ка, сядь. Садись, давай. Сейчас Масло посмотрим, мы что там наливаем девчонки очень много. будут делать. Где? Вот Садись. здесь я налью. Садись, давай. Садись.
Много масла. Много масла, да, нужно. А-я. Тихо, тихо. Мама! Все. И Яночку надо забрать, а то она тут шкодить начинает. Я сюда положу. Так, мы залили все 3 стаканчика маслом и водой. И теперь что дальше? Еще. Дальше... Теперь мы Красители? будем Да. пользовать краситель. Да. Открываем? Мне Мне кажется, он прольется тут. Открываем все баночки с красителем. София, Полина откроет, а то у тебя прольется. А, я уже пролила. Крышечку сразу в сторону отставляй. Вот этот мой цвет самый любимый, бирюзовый. Мне дайте. Очень красивый цвет. Я буду его лить. Вот тебе. Подожди, София. Твое. Нет, вот твое. София. София, ну-ка не шкодничай. А желтый? Мне дайте. На. Выливай. Потихонечку лей. По капельке. Так, бирюзовый. Мы сделали. Опа. Он за Софией какой шарик как красивый И получился. желтый. У меня падает сразу. У меня упал. У тебя упал? Да. Ой, тут что-то провод. У меня падает. Оп. Так, я буду лить бирюзовый, где смайлик. Вот этот да, тут смайлик намного раз больше. Какой-то цвет. О, у меня вон. Мне сюда София, падает. поставь стаканчик рядышком с другими стаканчиками. А выливать сколько раз? Сколько хотите. Много. Какие шарики, они похожи на шарики Орбис, да? Когда падают. Ну, просто жидкие. Вот у У меня. Софии прикольно. У Софии как будто И мне. что-то непонятное. О, смотри, тут падает. Не надо вот сюда, вот София, вот сюда. Вот твой цвет, София. Коля, стаканчики не надо передвигать. Поставь их ровно, как они стояли. Зачем передвигаешь? Полина, ну вот я камеру туда-сюда гоняю. Ты что? Всё. Вот это. Да елки зеленые. Полина, все, хватит баловаться. Льешь струей, а капает по капелькам. Угу, прикольно. Очень красиво, да, девочки? Мгм. Особенно вот этот. Мне очень нравится. Бирюзовый. Нет, вот сюда. Желтый, яркий такой, да? Бирюзовый, красивый такой нежный цвет. Это с малинкой погода. Это У меня все будет одним цветом. А смотрите, как интересно. В желтом и красном внизу, где водичка, была там у нас прям. вся водичка уже желтенькая, да? А там, где бирюзовый краситель, там внизу у нас вода по-прежнему остается прозрачной. Нет, вот Смотри, сюда, да? София. Полина, а почему так интересно? Нет, София, вот сюда. Ребята, напишите нам в комментариях, как вы думаете, почему в стакане с бирюзовым красителем прозрачная жидкость. Краски почему-то не смешиваются, а остаются на поверхности. А в желтом и красной стаканчике Вот там всё, она краски все опускается. смешиваются. Опускается? Уже не надо. Давай. Чуть-чуть осталось. Да, не хочу делать чуть-чуть. Но сейчас мы красочек Ой, еще София. добавим. И будем потом делать вулкан бурлящий. Все, вылили все. Так, дальше мы добавляем упсарин упса. Шипучую таблетку, любую. Ну да. добавляем. И я. Я добавлю... Ой, разломалась.
Смотрите, вот эти пузырьки, они поднимаются вверх. И добавлю. Ну-ка, подожди, сейчас мы посмотрим. Разлетелась. Я. Ого. Ну-ка, посмотрим, что у нас начинается. Мама, забери ее. Еще Так, это мы в чуть-чуть. сторону отложим. Это чуть-чуть водички. Выпить. На, попей. Вот чисто вода. Вот это да. Она начинает бурлить вверх-вниз. Это как какая-то лампа вот эта. Еще чуть-чуть Так. водички хочу. Не надо. Чуть-чуть водички. Не надо водички, София. Попей. Потому Ну-ка, что дай попью. сейчас у нас начинается бурление, вулкан начинается просыпаться. Но он усиливаться не будет. Вот смотри, вот здесь вот очень прикольно. Здесь вот так вот вниз. Вверх. А она все упала. А здесь по-медленному почему-то. А здесь очень как будто. Красиво очень. Красиво? Да. Очень красиво. Сюда. А это да. сюда. Блин, а это прямо сюда. Масло можно И не жалеть. сюда Да. поливается. Тут пенка образуется. Можно еще таблетки добавить. Нет, Но у нет. нас еще эти таблеточки не использовали. Я вижу вон тут таблетки. Только там вот этих светящих, там воды очень-очень мало. Почему-то плохо начинает бурлить. Может, нам еще по одной таблеточке Давай. добавить? Сидите, сейчас я принесу. Мама, Как бы так оттенок голубого или бирюзового, и вот такой. Еще вот такой. желтый. И еще вот этот. Вот как вы видите, вот она вверх-вниз, вверх-вниз, И как вот лампа. этот еще. Вот. И вот такой у нас. Понятно. Вот смотрите, тут даже пенка образуется. Вот видите? Да. Вот так. Сейчас мама еще. Сейчас мама еще нам таблеточки принесет, и она будет, наверное. Пенка. Мама, дашь мне? Да, держи. И мне две. И тебе две. Ну-ка, посмотрим. Ого, она усиливается, смотри. О, мама, смотри. Вот особенно вот здесь вот тут очень сильно, смотри. Мгм. О, смайликом не пойму. Желтый с желтым смайликом сочетается. А тут смотри, плачет и смеется. Мама, тут пена. Ну ничего страшного, мы уберем, Поля, не надо, не лезь, ты что? Полина, И крышка. мы её. потом все вытерем, все уберем. Полина, не надо, не трогай. Тут почему-то... О, смотри, тут таблетка вверх даже поднялась. Смотри. Тут таблетка вверху. И в каждом стакане таблеточки наверх поднялись. Угу. А тут вообще пена. Ну-ка я. Алло. Всё. Тут тоже пена. Если Ай-яй-яй, Полина, смотри, что Можно я нарисовала. рисовать. Можно рисовать. Не надо рисовать. Нет, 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 София, не трогай. Сейчас стол красный будет. У нас Вот София у нас художеством уже занялась. Нет, уже. Ой, девочки, Ну, отмоется. Это пальцы чистые. ну вот такой прикольный опыт мы сегодня Мы сделали. еще поищем какие-нибудь Ну, опыты. еще я хочу. Но мы обязательно еще сделаем. Еще хотите? Да. Еще по таблетке добавим? Да. Я хочу много. Чтобы вот я особенно мне понравилось, как вот эта пенка вот эта поднялась. Лучше бы я не трогала. Лучше бы Я она хочу много таблеток туда суть. масло.
Ла. Здесь прямо вода. София сядь. Прямо вода красивая. Да. Все цвета. И, мама, давай мне две. Тебе давай сейчас. Софии 2, а Полинке 1. София в 2 стаканчика кинет. Тогда я в мой. Ну-ка, подожди, Вот подожди. Это, вот это. Мне сейчас вот понравится, как вот это. Вот здесь вот, смотрите. Мне красиво получилось, А здесь ура! вообще не видно, мама, смотри. Мгм. Здесь вообще переливается. А здесь... Похоже на шипучую газировку, да? Ну-ка. Пахнет вкусно. Вкусно? Да, пахнет какой-то кислотой лимона. А мне... А потому что у нас таблетка шипучая, лимонная. Ну и пить нельзя, девочки. Я Нельзя. Там масло. Я не пью. Я должен... Вот это вот вообще слилось. Вот этот вот стаканчик слилось. О, тут еще. Не надо, не трогай пенку. Смотри, она сейчас выползет вот, вот так вот. Не трогай, не трогай. София, это химический Вот опыт. таблетка. Нельзя руками трогать, нельзя, потом пальчики не Вот, смотрите, отмоешь. вот таблетка, вот она. Так Вот я она хочу вот так. порисовать, мама. Вот она, видите? Ну-ка, что ты там рисуешь? Я вот рисую. Ай-яй-яй. Я люблю. Ручки хочешь выдери, а вот салфетка лежит. Сиди, я тебе салфетку дам. А, сидеть? Ну, конечно, на салфеточку. Ну вот, ребята, мы надеемся, что наш опыт вам понравился. Я хочу еще. Подписывайтесь на наш канал, ставьте Ставьте лайки. лайчики. И пишите что-нибудь нам в комментариях. Я хочу еще. А мы еще опыты обязательно проведем. Это же так приятно, когда вы пишете, Я хочу вы еще подписываетесь на делать. наш канал, а нам приятно, когда вы подписываетесь на наш канал, а вам И я. Мы будем стараться вам делать интересно? новые интересные опыты, да? и смешные. София, говори всем пока. Пока-пока. Пока-пока. Так, тебя не видно было? Давай еще раз. Пока-пока. Пока. Обязательно подпишитесь. Мы ждем вас. Пока-пока. Мы ждем, чтобы вы подписались на наш канал. Вон возле Всем Яны, пока. Яна тоже